Дональд Трамп только что сделал заявление, которое может официально завершить одну из самых опасных войн современности. Президент Соединенных Штатов объявил: «Мы выиграли эту войну». По словам Трампа, Иран официально согласился на то, что у него никогда не будет ядерного оружия. Более того, американский лидер утверждает, что в Иране фактически произошла смена режима, и нынешние лидеры – это совсем не те люди, с которыми начинался конфликт. Трамп описывает ситуацию жестко. США свободно контролируют пространство над Тегераном, а иранская атака на авианосец Авраам Линкольн закончилась полным фиаско. Все 100 ракет были сбиты. Что за нефтяной подарок, который Иран прислал в Вашингтон? Почему Израиль не верит в этот мир и продолжает получать ракетные удары? И какую игру ведет саудовский принц Мохаммед бин Салман за спиной у Трампа? Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Трамп отказывается называть происходящее войной. Для него это очень успешная военная операция. Он утверждает, что экономика и военный потенциал Ирана практически уничтожены. Все, что у них было, исчезло. В переговорах участвует тяжелая артиллерия Марко Рубио и Джей Ди Венс. Самый интригующий момент – огромный подарок, который прибыл в США именно сегодня. По словам Трампа, это связано с нефтью и газом и стоит колоссальных денег. Похоже, Трамп реализует свою любимую тактику – полная экономическая и военная доминация в обмен на мир на американских условиях. Иран, судя по всему, решил, что выживание режима важнее ядерных амбиций. Но так ли все гладко на самом деле? Пока Трамп празднует победу, Иран продолжает наносить ракетные удары по Израилю. Израильские чиновники настроены скептически. Они не верят, что Тегеран искренне считают мирное соглашение маловероятным. Тут же в игру вступает Саудовская Аравия. Нью-Йорк Таймс пишет, что принц Мохаммед бин Салман лично убеждает Трампа не останавливаться и продолжать войну, называя Иран вечной угрозой. Официальный Эр-Рияд это опровергает, заявляя о приверженности миру, но закулисная борьба за влияние в Персидском заливе только обостряется. Кто на самом деле манипулирует Трампом в данной ситуации? Победа Трампа в Иране, если она подтвердится реальными документами, полностью развязывает ему руки на других направлениях. Мы помним, что именно иранским кризисом Вашингтон оправдывал паузу в переговорах по Украине. Если иранский кейс закрыт, у Трампа больше нет оправданий, чтобы не заниматься украинским вопросом вплотную. Но вопрос в цене. Если Иран действительно сдался, то как это повлияет на его союзника Россию? Ослабит ли это позиции Москвы или наоборот позволит Трампу предложить Путину новые условия, теперь уже с позиции абсолютного победителя на Ближнем Востоке? Итак, Трамп объявил о конце иранской ядерной угрозы и смене режима. Это либо величайшая дипломатическая победа в истории Штатов, либо грандиозный блеф перед выборами. Ближайшие дни покажут, перестанут ли падать ракеты на Израиль и действительно ли Иран стал другим. Как вы думаете, Иран действительно сдался? Или это затишье перед еще более мощной бурей? И как эта победа Трампа отразится на войне в Украине? Пишите ваше мнение в комментариях.